Сучасный спортивный майданчик мреж кожного дружеского футболиста, але забить гол у ці ворота сможет далеко не каждый спортсмен. Я обратился к администрации школы с просьбой провести свои внутренние соревнования на территории спортивного майда, площадки с искусственным покрытием осенью этого, года. осенью этого года, то есть вот в начале октября месяца на эту площадку простые, как говорится, жители города просто так попасть не смогут. Хотя одним из условий строительства этой площадки, я так думаю, было как раз то, что на этой площадке должны заниматься различные слои населения города Дружковки. Как дети, так и молодежь, так и взрослые. Директор школы мне как бы начал давать понять, что это его площадка и как бы для школьников. Когда я ему сказал, что площадка строилась за средства, не его личные а бюджетные и областного бюджета и городского бюджета ну тогда он как бы понял что отрицать что-то бесполезно он мне сказал пишите письмо на письмо на разрешение и да имя? сказал писать письмо на вышестоящую структуру опять начались какие-то вот такие чиновничные преграды то есть начали требовать возможные дополнительные бумаги. После этого я вынужден был обратиться за помощью в областное управление по вопросам физической культуры и спорта к начальнику. Ну, я так думаю, что был сделан, видно, какая-то информация поступила, потому что сегодня буквально я был, встречался с директором, доносил очередные бумаги, и уже риторика директора была немножко другая. На эту площадку, на занятия на этой площадке претендуют действительно и другие организации. Ну, организации, не имеющие отношения к школе, поэтому, на мой взгляд, работа с ними должна строиться на договоре взаимного сотрудничества, то есть партнерства. Для этого они должны подготовить соответствующие письма и договора. Это так сказать, те, кто претендовал до, себя, до настоящего времени на эти занятия. Все, больше к нам никто не обращался. Я не хочу идти таким путем, каким пошли с этими площадками в других школах. Поэтому я первое, что настоял, чтобы забор был высокий. И чтобы туда не попадали посторонние лица. И чтобы освещение там было. Эти требования выполнены. Поэтому на сегодняшний день... Там, кто попало, заниматься не занимается. И не будет заниматься, пока я тут директор. Э Эти площадки даже зарабатывают деньги. То есть со взрослых людей там берется плата по одной гривне. И этого хватает на то. Дети занимаются там бесплатно. По одной гривне. По одной гривне да, с человеком. И этого хватает на то, чтобы в год э -э закупать эту раз в год крошку, расчесывать это поле и подсыпать. То есть есть положительные примеры у нас в области, когда в Бахмуте уже 12 лет или какой-то длинный срок эта площадка находится в хорошем состоянии. Я прекрасно понимаю ситуацию с тем, что директор 12-й школы хочет сохранить эту площадку, но не после ее построили для людей. Туда должны ходить люди, но не так, как это должно быть организовано. Ситуация с племя плачевная. У нас одно новое поле, которое на 12-й школе уже это громко известно всем, да, и центральный стадион, который стадионом как бы назвать сложно. В принципе, больше полей, как таковых, в городе нет. Ну, на территории школ, но это так. То же самое, что дети во дворе поиграть могут, они и так на, на том поле. Ну, как бы не для турниров, так скажем. Как к нам отнесутся, я не знаю. Мы еще не пробовали ни турниры проводить, ни даже запросов даже никаких, по сути, не делали. Но я думаю, в принципе, можно. Если надо будет отдел образования, то я думаю, отдел образования даст добро для проведения турнира, как бы все-таки благое дело.